Вернулся блудный сын. Отец украсил перстнем персты, пропитанные запахом свиным. Велел потечь веселью и песням для наставления слугам родным. Вернулся блудный сын. Пускай еще вернутся и блудный муж, и блудная сестра, и блудный внук. Очнутся, встрепенутся, потушат искры адского костра. Вернулся блудный сын. Вернется ли блудный Запад к отцовской вере, спасший мир и Рим, или меч войны обрушится внезапно, непредсказуем и неумолим? Вернулся блудный сын. Вернется ли ум наш блудный из пут компьютера, из сети телегрез, путь совершив необъяснимо трудный, через скользкость прессы, через кинонавоз? Вернулся блудный сын. Вернуться б мне, скорее, в стремлении моих юных в высоту, чтоб в их огне сомнения сгорели и сердце ощутило чистоту. Вернулся блудный сын. Вернулся пес приблудный, ошпаренный с оторванным хвостом. Тварь подражает людям. Это чудно. Всех вас, вернувшихся, с весною и с постом.